Давайте чем-нибудь вечным. Ну, не настолько вечным. Когда-то давно в древней глуши среди ярких звезд и вечерней тиши стоял человек и мечты возводил. Себя среди звезд он вообразил и тихо проговорил. И может быть ветер сильнее меня, а звезды хранят мудрость столетий. Может быть кровь холоднее огня, спокойствие льда царит на планете. Но я вижу, как горы падут на равнины под тяжестью силы ручного труда. И где-то земной стоять будут низины, а там, где пустыня прольется вода, раз навсегда по прихоти ума сильнее сжимались смерти тиски. Люди, фигуры, играли доски, забава богов. А кто воевал, кто смерть оковы себя гневно сорвал, с дерзостью сказал. И